никогда не задумывались, почему у азиатов такая классная кожа и почему они выглядят так молодо? Об этом рецепте красоты я узнала от одной балики 1,5 года назад. И с того момента я вообще перестала пользоваться кремами для лица. И несмотря на это, моя кожа всегда сияющая и увлажненная. Но самое главное, не забудь отправить это видео подруге. Берем 3 столовые ложки непропаренного риса. Пропаренный не подходит. Заливаем фильтрованной водой И убираем на всю ночь в холодильник. И теперь каждое утро умываемся рисовой водой.